Самый частый вопрос родителей на приеме – это чем лечить кашель? И каждый раз на приеме я объясняю, что сиропы от кашля не нужны большинству пациентов. Объясняю логику своего решения. Кто-то понимает, кто-то уходит к другому доктору за очередным большим списком назначений при обычной простуде. Есть и те родители, которые отвечают: а нам помогает. Такое действительно возможно. Это называется эффект плацебо. Невозможно оценить, точно ли сироп помог ребенку, основываясь на опыте только одной матери. К счастью, ученые и исследователи сделали это вместо нас. Например, в 2014 году был опубликован систематический обзор, посвященный эффективности препаратов при остром кашле у детей и взрослых. Авторы проанализировали 29 рандомизированных контролируемых исследований с общим числом участников 4835 человек, среди которых 1036 детей. Чаще всего при ОРВИ назначаются муколитики, отхаркивающие и какие-нибудь антигистаминные. А результаты показали, что большинство изученных препаратов не продемонстрировали убедительной эффективности. В частности, у детей противокашлевые средства или антигистаминные препараты и их комбинации не оказались более эффективными, чем плацебо. Авторы заключили, что нет достаточных доказательств в пользу использования препаратов для лечения острого кашля, особенно у детей, учитывая потенциальные риски и отсутствие явной пользы. А что же насчет муколитиков, например, карбоцистеин или ацетилцистеин? Это препараты по типу флюдитека и ему подобные, которые тоже часто назначаются детям. Так вот, на эту тему также есть исследования, которые предоставляют данные о том, что эти действующие вещества могут вызывать даже побочные эффекты у детей. В исследованиях участвовали 212 детей, которым назначили эти лекарства, и у 13% из них развились парадоксально побочные реакции со стороны дыхательной системы. То есть назначался сироп для того, чтобы вылечить кашель, а при этом симптомы кашля, наоборот, усилились, одышка появилась, да? То есть улучшения никакого не произошло. А 10% случаев закончились госпитализацией ребенка из-за ухудшения состояния после использования препаратов из этих групп. Так почему же, несмотря на все это, некоторым помогают сиропы от кашля? Читай в описании.